Всем привет, уже замечательно слышите прапор, моя мама спит. Так, мы играем во FNAF 2 в Роблоксе. Там так и написано было FNAF 2 по-русски, прям. Ой, господи, тут Фредди уже ходит. Так, это Фредди, это Бонни, это Чика, это Мангл сломанный, это Балунбой, это другой какой-то Балунбой, по-моему, девочка. Это Мария. Было неожиданно. Почему убить? Это еще. А, это сломанные аниматроники уже пошли. Мне квест марионетка нравится. Я боюсь, опять нужна. Это звук. Это следующая игра, это я не хочу. Да, это из пиццерии, я хочу. Да. Хочу ее. Вот что. Это маска Фредди. Прям как FNAF. Марионетка. Слушайте, реально это могут аниматроники бродить и тебя убить. Хотя тут только мое место. Там туда. Это обычная мангал. Эльса стрёмная, курица стрёмная, медведь стрёмный, заяц стрёмный, у них глаза белые. Это автомат Фредди, автомат, это вот все автоматчики и автомат Бонни. Так понимаю, самое главное. Тут что у нас? Тут лежит, походу, недоделанная пицца. Тут две. О, это мой друг, по-моему. Я залагала. Ребята, у меня залагала. Тут тарелка, тут еще одна последняя тарелка. Это Фредди, тут туалет морской. Тут девчонки. И потом крышка нельзя. А в зеркале я еще не отражаюсь. Туда. Ребята, вы видите? Какой город. Хочется, должно быть зеркало. Во-во-во-во-во-во! Вот что это? Господи, я испугалась. Он меня убил? Что, не пьете, да, с аниматроником? Что? Снимите это с меня. Она тоже не кажется. Это что? Эти типа игрушки такие. Господи. До свидания. Как это убрать? Тут, вот это вот. Чё? Меня выкинуло? Другая часть. Странно. Но
она меня прямо перебросила. Вот. Ну-ка. Господи, как это убрать? Ой. О, лиса. Почему у меня только шапки одеваются? Опа, пистолетик. Опа. А что это? А, это другой пистолетик. Это какая-то дубинка. Мне вот этот нравится. Смотри, если можно. Ой, можно. Тут скины опять можно выбрать. Тут можно охранника, кстати, еще раз марионеткой другой Фокси. Это желтый Фокси, зеленый Фокси и обычный Фокси. Тут, кстати, из сломанных только этот. Остальные все целые. Меня стреляли. А что это? Там другой мир, странно. А тут мне с кем-то идет? Нет. Ау. Вы издеваетесь? То есть на меня одеваются все скины сразу? И что мне надо сделать, чтобы их сбросить? Спрыгнуть. Это тут спрыгнуть нельзя. А, короче, я поняла. Я нечаянно вот так вот сделала, и меня перебросило. Вот, раз, два. А я попробую. Я нечаянно прижалась к этой штуке. Из-за чего меня перебросило? Ой, поди, отойди от меня. Это там был фонарик, а тут только пицца. Без фонарика. Так, я уж хотела сказать, что это чики, но забыла то, что это не чик. Мне больше всех почему-то нравятся марионетки и вот это вот. Это мои любимые персонажи, поэтому я буду этой. Следующее видео будет симулятор дракона. Будем резать всех. А где тут? Вот. Что это? Мусорка, походу. Кого резать будем? Больно. Это что, игрок был? Нет, это скульптура. Издевайтесь, они серьезно оживают? Чё зарежу? Зарежу. Ай, а чё я его ударить не могла? Почему он меня мог ударить, а я нет? Да вы издеваетесь опять? Надо что-то другое брать. Ну, а тут еще игрушки. Ой, игрушка. Фокси с игрушкой Фокси. Прикольно. Так, только если ее уразить, есть один минус. Если ее, то она вообще уберется, и ее больше с собой взять. Издевайтесь. Я ее обнимаю? Я ее обнимаю, что ли? Или она меня жрет? По-моему, больше похоже, что она меня жрет. Если он меня слышно, то бывает такое, что я снимаю видео, и меня никто не слышит. А что, в машине можно поехать? Не покажешь ли я их двигаю? Опа! Как ехать? Как ехать? Короче, ехать нельзя. Пока. Ничего себе, подпрыгнула. Ой. Мне вот это розовый нравится. Да в них что, ехать нельзя? Тут еще есть. Тут слава. А, короче, пойдемте. Как эту игрушку выбросить? Ну что, у меня навсегда стоит? Вот. Так, тут был бы нет до этого. Но теперь его нету. Так, а тут что? Ничего. Тут что? Это мы видели. Тут это все. Это нормально выглядит, потому что куплено
сегодня показывал. Там типа показывал еще. Вот, всем пока. До новых встреч. Прямо сейчас начну снимать ролик, где будет серия того, как мы играем в Роблоксе в симулятор дракона.